Как поспать после звонка будильника? И это не про те 5 минут, которые ты будешь досыпать после звонка будильника. Ты пока подпишись и давай разбираться, что это такое. Заведи будильник за 1,5 часа до того, как тебе придется вставать. Возникает логичный вопрос. А нахуя? Когда ты отключишь этот будильник, у тебя должен будет стоять еще один на то время, когда тебе уже нужно вставать. Разница в 1,5 часа позволит тебе завершить цикл сна. Я не знаю, нахера я это сейчас рассказал, но может быть кому-то поможет.